Хочу показать, по какой дороге, короче, ездит Олег. Жалко, дождь пошел. Но все равно, наверное, где-нибудь я сейчас здесь остановлюсь. Передохну заодно. То уже устал по этой дороге ездить. Так. Пару минут перекура. Грязный, вон какой. Стекло, все грязное. Ой, зеркало. На улице дождь идет. Опа. Вот смотрите, сколько ям. Ой, там туман. Ребята, первая съемка у меня идет на новый смартфон, который я прикупил на свой день рождения. И вот уже первая съемка. Вот смотрите, сколько ям на дорогах наших. И хочу показать, почему у меня ломаются подвески там. Не только у меня, у всех водителей, кто ездит по таким дорогам. Некоторые советуют покупать SS20, но думаю, толка от этого мало. Это сейчас светло, еще более-менее, но 20, максимум 30 километров вот по этому участку я езжу. Вот, а если ночью едешь, там, блин, от одной ямы ты убегаешь, на другую яму попадешь. И это не избежать, вообще, не избежать. Потому что вон что творится с нашими дорогами. Где-то 60 километров надо ремонт дороги сделать. Не знаю, когда это сделают. Я еду, как обычно, груженый. Ездил в город. И вон как. Заодно сегодня у меня было развал схождения сделал. Короче, все вроде как отремонтировал. И развал схождения все сделали. Блин. Как всегда, перегруз. Вон, смотрите. Ой-ой-ой. Немножко отдохну. Там вообще убитая дорога. Там дальше. Ямы на яме. Не знаю, когда уже сделают все это дело. Хотелось бы уже, чтобы в этом году. И вообще, ребята, смотрите, именно вот как снимает. Нормально, ненормально, стабилизация, как там на этой камере. Это без стабилизации. Стабилизация не включена. Ну, в этот. Чтобы не дергалось, в общем. Там сплошная яма. Ямы на яме. Ну, там асфальта нету, ребята. Вот, все дела. Вот поэтому ходовая ломается. Если многие даже пишут, что Жигули, Лада Калина или еще какая-то Лада, говно машина российская. Машина нормальная, говно дорога у нас в России. Поэтому еще ломается. Смотрите. Там еще, я вам говорю, еще хуже. Но уже снимать не буду, потому что так это пробная съемка у меня. Если бы не такая дорога, Лада Калина проедет у тебя очень много. Я на 100 тысяч проехал. Вот первый раз поменял шаровые опоры, рулевые наконечники. Если по хорошей дороге, там 150 проедет только в путь. Рано или поздно все равно сломается там подвеска. Придется поменять.
Нормально. Терпим, машина нормальная. Воздух такой сейчас чистый, такой прохладно на улице. Дождь идет, снега по пояс еще. Вообще не собирается еще таять. Там впереди еще прохладные, морозные деньки. Пишите, ребята, как снимает мой смартфон. И если что, но не если что, а временами там все равно я буду снимать такие маленькие коротенькие видеоролики на такой смартфон, потому что у меня всегда он будет с собой. И так вот иногда бывает, я видеокамеру не беру с собой, а телефон, вот этот смартфон у меня будет с собой, и я буду снимать. Вот такие дела. Ну, в общем, понятно стало. Вот сейчас. И главная функция, вот я видео снимаю и могу одновременно фотографии сделать. Так, привыкаю потихоньку. Чехол заказал, чехол и еще этот стекло, ну, дополнительно. Ударное или противоударное стекло, это как называется. Ну, грязнуля, блин, моя машинка-то. Вот так. Короче, я еду дальше. А вам остается только ждать новые видео. Где-то здесь лежит асфальт. Не знаю, вот где только. Давно уже потеряли. Не помним, как он выглядит вообще. Только остатки. 10 километров. Не разгонишься. Вот так и ковыляем. Съездил в город. Называется. Там вдали какой-то грузовой. Не то ЗИЛ, не то еще какая-то машина поднимается. Ай, блин. Все. Стучит, гремит везде. Здесь более-менее вон разогнались. Даже третью скорость включил. Тут опять. Опа. Ну, в принципе, поняли. Коротенько так показал. Вот так вот. Встречка едет. Всем пока и удачи. Нам еще 26 километров осталось пилить.